Здравствуйте, мои дорогие друзья! На сегодняшнем мастер-классе мы с вами будем делать вот такое вот замечательное украшение. Такие вот сережечки, они двусторонние, они очень красиво держат форму. Одну сережечку я уже сплела, а вторую мы сейчас будем плести вместе с вами. Идею этого украшения я взяла в нашей группе. Если кто-то не знает, то у нас есть группа ВКонтакте, ссылочка на нее под видео. Добавляйтесь обязательно. И там у нас есть папочка, хотелки называется. В этой папочке участницы данной группы размещают фотографии украшений, которые они хотели бы увидеть в следующих мастер-классах, и по мере очереди я пытаюсь их воплотить в жизнь. Так что, друзья, если у вас есть фотографии украшений, которые вы хотите увидеть в следующих мастер-классах, обязательно добавляйте туда, и мы Посмотрим, когда сможем увидеть эти, э, мастер-классы этих украшений. Э, что касается данного украшения, одну сережечку я уже, как сказала, сплела, а вторую сейчас буду делать вместе с вами. Это довольно несложное плетение, оно не требует большого количества бисера. Каждого бисера можно даже по бисеринкам посчитать, сколько нужно. Если у вас есть какие-то остатки бисера, это идеальный метод их утилизации, так сказать. Это плетение мы с вами будем делать на нейлоновой ниточке, никакой лески, никакой мононити, только нейлоновой нить и 10-11 видов бисера. Я вас приглашаю на просмотр материала, который будет необходим нам для сегодняшнего мастер-класса и непосредственно на сам мастер-класс. Итак, друзья мои, вот тот материал, который будет необходим нам для сегодняшнего мастер-класса. Это три оттенка зеленого, три оттенка синего, Два а, оттенка точнее, один желтый, один красный и один оранжевый. А, также белый и черный это будет бисер основания. Плетение это мы будем делать на нейлоновой ниточке, как я уже говорила. А, я буду использовать белую нейлоновую нить, несмотря на то, что у нас ободочек будет черный. Ниточки будет совершенно не видно. А, не рекомендую использовать мононит, не рекомендую использовать леску, потому что украшение не будет держать форму так, как оно должно держать. Разве что вы будете очень сильно затягивать, но в процессе очень сильного затягивания мононити она может порваться. Поэтому не особо рекомендую ее использовать. Вот, собственно, весь материал, который нам будет необходим для данного мастер-класса. У меня, конечно, в пакетиках много бисера, да, но на самом деле для данного украшения его нужно очень-очень минимально. Да. Если даже посчитать, то порядка 40 бисерин каждого цвета идет на одну сережечку. Кроме черного, черного идет немножечко больше. Так что, друзья, запасаемся огромным количеством терпения, потому что работа как-никак все-таки кропотливая. И приступаем. Итак, друзья, для начала нам необходимо совершить первый набор. Первый набор в нашем случае состоит из 20 бисеринок черного цвета. Берем вот так вот и проходим через все эти 20 бисеринок снизу вверх, так, чтобы у нас образовалось колечко. Вот если мы вот так вот затянем, да, правильно, то у нас получается вот такое вот кольцо. Уже само кольцо нужно хорошо стянуть, после чего мы завяжем 4 узелочка. Смотрите, когда вы затягиваете, да, оно получается вот таким вот волнистым немножко. Но так должно быть. Раз, два, три и четыре. После четырех узелочков вот эту ниточку можно обрезать и дальше продолжаем плетение без этой ниточки. Но мне удобнее вот так вот держать за нее, поэтому я обрежу ее чуть-чуть позже. После этого, после того, как мы завязали узелочки, мы с вами проходим через первую бисеринку, которая у нас после узелковой бисеринки, после узелочка нашего. Вот так вот. После чего начинаем набирать. У нас идет две бисеринки черного цвета, одна бисеринка салатовая. Вот она. И проходим иголочкой через одну бисеринку, после той, с которой выходит бисерин... э, ниточка. То есть мы проходим вторую, после той, с которой выходит нитка. Дальше мы набираем две бисеринки черных, одну бисеринку следующего оттенка зеленого. Опять же пропускаем ту бисеринку, с которой выходит ниточка, пропускаем следующую и через одну проходим иголочкой. Вот так. У нас получаются вот такие вот треугольнички. Дальше мы набираем снова две бисеринки черных и одну бисеринку темно-зеленую. И проходим иголочкой опять же через одну после той, с которой выходит ниточка. Подтягиваем. Вот что у нас получается. Дальше, друзья, набираем две бисеринки черных и одну бисеринку красную. Снова проходим иголочкой через одну бисеринку. Ой, видите, настолько у меня они сильно друг к другу прижаты, что рассыпался бисер. Но ничего, набрали. Опять и прошли так, как нужно. Дальше мы с вами снова набираем две бисеринки черных и на этот раз одну бисеринку оранжевую проходим иголочкой опять таки через одну бисеринку подтягиваем дальше друзья набираем две бисеринки черных одну бисеринку желтую проходим иголочкой снова таки через одну после той с которой выходит ниточка после этого опять набираем две бисеринки черных и одну бисеринку белую. Проходим иголочкой снова через одну. Опять набираем две бисеринки черных и на этот раз одну бисеринку голубую. Вот она у нас. Проходим иголочкой опять же через одну. Вот так. Дальше набираем 2 бисеринки черных, одну бисеринку второго оттенка голубого. И проходим иголочкой снова таки через одну. Подтягиваем. Дальше набираем 2 бисеринки черных и одну бисеринку синюю. Проходим иголочкой через ту бисеринку, с которой у нас начинался ряд. Но это сейчас будет сделать довольно тяжело, так как бисеринки уже плотно-плотно прилегают друг к другу. А также проходим через две черных бисеринки. Первая, вторая. Подтягиваем. Вот так вот повернули, чтобы у нас все было ровненько и крепенько затянули. Вот что у нас с вами должно получиться. Вот такая вот интересная штука. Дальше мы с вами набираем 2 бисеринки черных и 2 бисеринки салатовых. Вот такой вот набор. И проходим иголочкой в черную, ту, которая у нас торчит на уголочке. Нам сейчас будет намного проще, потому что эти черные, они торчат, и в них легко пройти иголочкой. Дальше мы набираем 2 бисеринки черных и 2 бисеринки следующего оттенка салатового проходим иголочкой в следующую бисеринку. Вот так. Дальше набираем снова 2 бисеринки черных, 2 бисеринки зеленых. Проходим иголочкой в следующую бисеринку. Черную. Опять набираем 2 черных, теперь уже 2 красных. Проходим иголочкой вот в эту бисеринку. Подтягиваем крепко-крепко затягиваем. Далее набираем 2 бисеринки черных, 2 бисеринки оранжевых. Проходим иголочкой в следующую. Вот так. Опять набираем 2 бисеринки черных и теперь уже 2 бисеринки желтых. Раз, два. Вот. И проходим иголочкой вот в эту черную. Подтягиваем. Дальше набираем 2 бисеринки черных и 2 бисеринки белых. Проходим иголочкой вот в эту черненькую. Подтягиваем. Опять набираем две черных, на этот раз две бисеринки голубых. Проходим иголочкой вот в эту черненькую. Подтягиваем. Дальше набираем две бисеринки черных две бисеринки второго оттенка голубого. Подтягиваем. Проходим вот эту бисеринку и подтягиваем. Дальше, друзья, мы заканчиваем ряд, набирая две бисеринки черных и две бисеринки синих. Раз, два. Проходим иголочкой, смотрите, через ту бисеринку, с которой ряд начинался, а также через две черных. Вот так. Смотрите теперь. После того, как мы проделали этот ряд, у нас получаются волны. Это нормально, этого не нужно бояться. Эти волны уйдут где-то на шестом-седьмом ряду. Поэтому вот этого вот бояться не стоит. Дальше мы продолжаем абсолютно так же, как мы делали эти вот два ряда. То есть набираем 2 бисеринки черных, мы всегда набираем по 2 бисеринки черных. И дальше идет увеличение. То есть если тут у нас 2 бисеринки салатов, значит сейчас мы набираем 3 бисеринки того же салатового цвета. И проходим иголочкой в уголковую вот эту черную бисеринку, которая у нас сразу перед бисеринкой следующего цвета. И протягиваем ниточку. Вот так. Так мы продолжаем до того момента, пока количество вот этих вот бисеринок средних не достигнет 7. Сейчас у нас их 3. Дальше будет 4, 5, 6, 7. И вот когда у нас будет 7 бисеринок, мы на этом заканчиваем. То есть мы набираем в этом ряду 2 бисеринки черных и 3 бисеринки цветных. Дальше мы набираем 2 бисеринки черных и 4 бисеринки цветных. Дальше 2 бисеринки черных и 5 бисеринок так вы продолжаете до конца. Следующий этап мы с вами снова делаем вместе. Смотрите, друзья, мы с вами дошли до того момента, когда вот этих вот бисеринок вот тут 7 штук. Дальше мы с вами заканчиваем этот ряд, набираем 11 черных бисеринок и проходим иголочкой, как обычно, в последнюю черную бисеринку, которая у нас находится перед цветными бисеринками следующего ряда. Вот так вот мы закрываем. Видите, на этом ряду у нас уже практически ровное украшение получается. Дальше мы вот так вот и набираем по 11 бисеринок. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. И проходим иголочкой в следующую, последнюю черную до конца ряда. И следующий этап мы с вами снова делаем вместе. Дошли мы с вами, друзья, снова до конца ряда. Последний раз набрали 11 черных бисеринок и проходим иголочкой через ту бисеринку, с которой ряд начинался, а также через бисеринку, которая следует сразу же после нее. Вот так Когда мы это сделаем, мы можем положить вот так вот нашу сережечку и поровнять. После того, как мы ее поравняем, крепенько затягиваем ниточку, вот эту вот, и у нас полностью выравнивается сережка. Она вот такая вот, она, она очень хорошо держит форму и очень симпатично смотрится. Дальше мы с вами набираем 6 бисеринок черного цвета. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. И проходим иголочкой через, смотрите, вторую бисеринку, вот эту вот, прошли проходим через черную бисеринку и через все вот эти вот зелененькие это все мы делаем для того чтобы закрепить ниточку и быть уверенными в том что ниточка у нас никуда не выскользнет никуда не денется это тяжеловато сделать потому что бисеринки крепенько к друг другу прилегают вот. но это сделать необходимо. Вот такая вот петелька у нас с вами получается. Дальше ниточкой мы проходим иголочкой до конца ряда, да, и на этом можно будет спокойно обрезать ниточку, и она нам больше не будет нужна. Дальше мы берем швенцу обычную, разгибаем ее колечко, вот оно, и проходим иголочкой через, не иголочкой, а вот этой вот петелькой через кольцо, которое у нас образовалось. И загибаем. Вот так вот. И такая вот красивая сережечка в пару к той, которая у нас уже есть, у меня получилась. Друзья, я очень надеюсь, что наш сегодняшний мастер-класс был для вас полезен. Подписывайтесь на мой канал, добавляйте фотографии своих готовых работ в наших группах в соцсетях. И до новых встреч, новых видео, друзья мои. Пока-пока!